Друзья, всем привет! Едем на рыбалку. Чуть-чуть позже нужно было одного человечка завести в садик. Завели в садик, проехали все пробки по Киеву. Ну и двигаемся в сторону одного секретного залива с хорошим настроением. Колянчик, а ну улыбнись. Едем бомбить плотву, ловить судаков. Ну, в общем, короче, едем ловить рыбу. Смотрите дальше на видео, что у нас из этого получится. Сегодня хорошая погода, отличный день, солнышко светит. Вот там вот собралась вся толпа. Это залив Сосны. Ну, наверное, человек 50 сидит. А вот здесь вот никогда не унывающий Колянчик просто бомбит плотву, безбожно. Ну что, Коль, как, рыба есть? Да, есть, нормально клюет. Да, плотвичка? Плотвичка хорошая. А ты же не на гирлянду, да, ловишь? Не, на полар. Просто на тройничок. Не, просто малышка с одним крючком. Да? Да. Ничего себе. Друзья, ну вот нашел точку X, возможно, с плотвой. Сейчас будем пробовать ловить. На 4 метрах стоит. Сейчас попробуем. Несем лисички
рыбку. Лисичка, иди сюда, не бойся. На, на, на. На, рыбку. Друзья, вот такие вот персонажи встречаются на соснах. На. Лисичка, на. На. Иди бери ешь. Боится. Ну, в общем, друзья, так и закончился наш день. Отрыбачили хорошо. Лисичку видели, вон она стоит, смотрит. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх. Колокольчик можете не ставить. Ну и всего вам хорошего. До скорой встречи. Па-па.